Друзья, мы выезжаем в Нижний Новгород. Вы с нами? Мы едем в Нижний Новгород не совсем прямым маршрутом. Но это к лучшему. Сейчас я расскажу вам о пользе стыковочных рейсов. На момент подготовки поездки сайт РЖД выдает нам только дорогие плацкартные билеты и купе от 5000 рублей. Поэтому мы едем до Москвы в поезде на Ейск, а там пересаживаемся на электричку «Ласточка» до Нижнего, билет на которую стоит всего 700 рублей. В итоге наша поездка обходится ровно в 2 раза дешевле. Обидно, что сама РЖД такие варианты стыковки не показывает. Видимо, ей это просто невыгодно. Приходится искать каждый поезд отдельно вручную. И мы не лыком шиты. Если можно сэкономить, то почему бы не сэкономить? Пересадка у нас на новом вокзале в Москве, который называется «Восточный». Вокзалом на самом деле его можно назвать с большой натяжкой. Это больше похоже на стыковочный хаб в крупном аэропорту. Мест для сидения почти нет, но есть хорошее кафе, где можно купить кофе и перекусить. Благо, разница между поездами у нас всего 2 часа. Плюсов у вокзала всего 2. Он интегрирован в самый центр города, возле метро Черкизовская, и практически прямо с перронов можно попасть в метро. То есть, если вы едете именно в Москву, и это конечный пункт вашего путешествия, то тогда это вполне удобно. Вот мы и прибыли в Нижний. Вокзальная площадь хаотичная и неухоженная. В качестве лица города и его визитной карточки совсем не справляется со своими задачами. На здании, которое выглядит словно после бомбежки, как-то совершенно нелепо смотрится цифровое рекламное табло. Но метро рядом, и можно выпить самый традиционный русский напиток – квас. Хотя я, конечно, на фоне коронавирусной истории не решилась. Размещаемся в отеле Локхаус. Он находится не в центре города, но окружающая обстановка с лихвой компенсирует этот небольшой недостаток. За самим зданием отеля утопают в зелени небольшие беседки, банный домик и уютная зона отдыха. В номере вполне комфортно и обставлен он со вкусом. Дизайнеру крепкая 5, хотя и потуги изобразить имперский стиль в небольшом и почти загородном отеле выглядят немного забавно. Пара часов на отдых и бежим осматривать город. Тем более, что в Нижнем Новгороде однозначно есть что посмотреть. Город с древней историей, в этом году ему исполняется 800 лет. Собственно, за этой историей мы с вами сюда и приехали. Лично для меня основной точкой притяжения должен был стать Нижегородский Кремль, место центральное и знаковое. Построенный в начале XVI века из камня, он ни разу за всю историю не был взят вражескими войсками, хотя многократно подвергался осадам и приступам со стороны казанских татар. Под его стенами в 1612 году земский староста Кузьма Минин собрал средства и вместе с князем Пожарским организовал народное ополчение для освобождения Москвы и всей России от поляков и литовцев. Место это еще и присутственное, потому что Кремль является официальной резиденцией полномочного представителя президента России, губернатора Нижегородской области и мэра Нижнего Новгорода. Кремль посмотреть не дали. Сейчас будем искать, что можно посмотреть еще. Пройдемся, наверное, до набережной. Что-то я как-то обескуражена совершенно. Центральное место города, мекка туристическая, 800 лет Нижнему, и фиг вам, дорогие гости. Строил Кремль присланный из Москвы итальянский архитектор Пьетро Франческо, бывший тогда на службе у государя Василия III. Но посмотреть Кремль нам, к сожалению, не удалось. Постоянные вялотекущие ремонтные работы, которые велись в нем аж с 2005 года, вылились в финальную коду – срочный аварийный ремонт, который должен был вернуть Кремль в неаварийное состояние ко дню рождения города в этом 2021 году. Ремонт идет полным ходом. Даже тротуар мастится необычными праздничными кирпичиками, на которых выбита дата основания Новгорода –
1221 год. Но что-то мне подсказывает, что вряд ли к нужному сроку работы будут завершены. Долгое время день рождения города отмечался 12 июня вместе с Днем России. Хотя местные жители говорят, что настоящий день рождения у города в мае. Но в этом году его перенесли уже чуть ли не на сентябрь. А официальные источники указывают теперь на дни во второй декаде августа, как даты, наиболее приближенные к истинной истории. В общем, мы подправим историю, лишь бы строители успели. Попробуем добраться от Кремля на набережную, на одну из знаменитых смотровых площадок, чтобы увидеть захватывающий дух виды на Волгу и Оку, и то место, где эти две реки встречаются. Город достаточно сильно перекопан. Очевидные пути дороги перегорожены или активно ремонтируются, и нам это будет усиленно мешать. Но мы простых путей не ищем, и да помогут нам наши неутомимые ноги. От Кремля пойдем по Большой Покровской улице. Это главная улица города, и она же одна из самых старых. Меня не покидает ощущение хаотичности и разрухи, и не только из-за масштабного ремонта, учиненного в городе. Улица претендует на то, чтобы быть местным Арбатом. На ней регулярно собираются художники и музыканты. А культурной пищи можно иногда отведать здесь в весьма необычных вариантах. Например, в виде цитаты Коко Шанель или изысканных гипсовых голов. А вот здесь когда-то протекала река Почайна, о чем нам напоминают два больших оврага по обе стороны от дороги. Сейчас этот треугольник называется Лыковой дамбой по имени воеводы Лыкова, который еще в 1618 году отстроил высокий мост через Почайну, достаточно смелое сооружение высотой 80 метров. То, что город был построен Владимирским князем Юрием Всеволодовичем на горах, они, кстати, называются Дятловы, лично для меня оказалось настоящим открытием. Город для меня – это что-то про юг, Кавказ, Урал в крайнем случае. Однако вся историческая часть Нижнего Новгорода находится именно в этой Нагорной части. Низинная же часть города, собственно, Нижняя, расположена по другую сторону реки Оки. По Лыковой дамбе пробираемся на улицу Пожарского, чтобы наконец-то увидеть Оку. От масштабности видов захватывает дух, но нам постоянно мешает снимать мошка. Она роится перед камерой, садится на руки, лицо, нагло залетает в глаза и рот. Местный экскурсовод рассказала, что ее завезли из Астрахани вместе с помидорами и арбузами около 10 лет назад. Оказывается, в Астрахани она представляет собой настоящее бедствие. А в некоторых глухих деревнях еще не так давно можно было встретить очень изощренный вид казни. Ревнивый муж привязывал изменницу жену обнаженной к дереву, и мошка съедал ее заживо практически за одну ночь. Вернемся вниз на улицу Добролюбова, чтобы полюбоваться Знаменско-Мироносецкой церковью. Церковь Жен-Мироносец – это первый в истории древнерусского зодчества храм типа корабль, характеризующийся строго осевым расположением алтаря, молельного зала, трапезной и колокольни над западным входом. Деревянная предтеча церкви ведет свою историю с XIII века, а в приходе церкви родились чудотворцы Ефимий Суздальский и Макарий Желтоводский. Еще один очень интересный храм ждет нас уже совсем близко к набережной, в Започаянье, то есть за рекой Почайной. Это Успенская церковь на Ильинской горе, по имени которой и район назывался Ильинской Слободой. Когда-то здесь находился монастырь, упоминаемый в грамоте царя Василия Ивановича Шуйского в 1606 году. В монастыре была деревянная церковь в честь Успения Божией Матери, но в сотной грамоте 1621 года церковь упоминается как приходская. Каменный Успенский храм был построен купцом Афанасием Фирсовичем Олесовым в 1672 году.
Церковь уникальна своей архитектурой. Это единственное в истории каменного зодчества храмовое здание 17 века с покрытием в виде крещатой бочки в 4 лица. То есть каждая главка церкви стоит на объемной бочке. Так строились деревянные церкви в камне только в Нижнем Новгороде. В средние века среди богатых купцов было принято строить храм на свои средства, неподалеку от места жительства его основателя. Поэтому дом самого купца Афанасия Улисова мы видим тут же. Это так называемые купеческие палаты. Афанасий Улисов был для своего времени чиновником весьма крупного масштаба. Какое-то время он занимал должность нижегородского таможенного главы, спустя 2 года стал крупным поставщиком хлеба в Москву, а чуть позже стал заведовать царскими соляными и рыбными промыслами в Астрахани. Благодаря умению играть в придворные дипломатические игры он смог аннулировать долг нижегородского купечества перед царской казной и стал с того времени считаться отцом-родителем города. От Улисовских палат 2 шага до набережной Федоровского или Верхнеокской. И это лучшая смотровая площадка и по мнению местных жителей, и по мнению туристов и гостей города. Отсюда открывается прекрасный вид на стрелку Оки и Волги, речной вокзал и старый город. Место облюбовано молодоженами, которые старательно вешают замочки на перила мостов набережной. В нескольких местах набережной есть вот такие абсолютно крутые лестницы, чтобы спуститься вниз. Но для меня это совершенно сложная задача, поэтому мы снова поищем обходные пути, чтобы подойти к Оке совсем близко. По дороге посмотрим на архитектурное своеобразие города. Весьма уместное граффити с портретом Максима Горького, который, кстати, был очень против того, чтобы город когда-то переименовывали в его честь, соседствует со стеклянно-высотным модернизмом. По степени безудержности фантазии я бы отдала пальму первенства зданию налоговой инспекции, которое выглядит одновременно забавно и нелепо. В историческую архитектуру города оно, конечно, совсем никак не вписывается, но в каких-нибудь других экстерьерах я, пожалуй, отдала бы ему должное. Чем-то напоминает корабль и отдает дань морским мотивам. И практически рядом, на другой стороне улицы, умирающие, ветхие, аварийные дома. Бесхозные останки истории, которые по уму можно было бы отреставрировать и использовать под любые полезные для города нужды. Или уже снести их и освободить место для нового. Но они словно застряли во времени, как та аварийная реконструкция Кремля, которая никак не может закончиться. Где-то еще живут люди, а где-то остались лишь призраки исторического прошлого. Если вы добрались до соборной мечети, которая гораздо лучше вписывается в архитектурный ансамбль города, чем модерновое здание налоговой, значит совсем рядом 2 очень интересных места, которые я настоятельно рекомендую вам посмотреть. Мечеть, кстати, была построена в 1915 году, поэтому и вид имеет более благообразный и для нас привычный. А посмотреть я рекомендую Вознесенский Печерский монастырь, и мы поедем детально изучать его завтра. И Нижегородскую канатную дорогу. На ней мы сейчас с вами и прокатимся. Канатная дорога в Нижнем Новгороде – это вид городского транспорта, поэтому лучше заранее озаботиться и оплатить экскурсию с ее посещением. Это избавит вас от стояния в очередях на обоих концах маршрута. Эта дорога является единственной канатной дорогой в России и Европе с пролетом над водной поверхностью 861 метр. И это официально зарегистрированный рекорд. Кабинка достаточно тесная, но и путешествовать нам недолго. Не бойтесь первого и резкого набора скорости. Как только вы зависнете в свободном полете, то увидите, что двигаются кабинки очень медленно и очень плавно, позволяя вам насладиться видами обеих рек и самого города. На противоположном берегу реки Волги находится город Бор. Это город-спутник для Нижнего Новгорода.
И именно в нем находится один из крупнейших в России заводов по производству автомобильного, интерьерного и посудного стекла – Борский стекольный завод. Весьма романтично добираться каждое утро на работу вот таким необычным способом, хотя, наверное, и не очень комфортно кататься вот так зимой или при сильном ветре. Вечереет. Я, наконец, добралась до воды. И тут и мои глаза, и мои уставшие в усмерть ноги получили долгожданное вдохновение. Обязательно в каждом городе будет такое место, куда ты приползешь, забегавшись, и стерев ноги по коленке, и скажешь: вот, блин, да, оно того стоило. Здесь мы будем встречать закат, смотреть на солнышко, которое тоже устало, и готовиться к завтрашнему дню.